Добрый день, дорогие ребята! Сегодня мы поговорим о трех лемах великого Архимеда, которые мы с вами еще не изучали. Давайте приступим к работе. <coughs> Сначала мы с вами поговорим а, о так называемой леме, а, о перпендикуляре из концов диаметра на хорду. А, Лемма номер один. А, у нас есть окружность а, и есть диаметр АВ. Диаметр АВ. Его пересекает хорда СД. Так вот, если мы проведем из концов диаметра перпендикуляры на хорду АФ и БН, то у нас получится BN, то у нас получится равные отрезки. Оказывается всегда в этом случае отрезочек CF будет равен отрезку ND. Ну сама по себе лемма симпатичная и имеет а, применение в виде а, ну некоторого количества задач. Давайте поговорим о ее доказательстве. само, само доказательство не представляет особой сложности. Давайте немножко пофантазируем. Продлим BN до пересечения с окружностью вторично в точке Т. Соединим А и Т. Нетрудно заметить, что угол АТБ прямой, как вписанный, опирающийся на диаметр. Не забудем, что АБ диаметр, и тогда, если мы опустим перпендикуляры с точки О, на хорду CD то э, диаметр перпендикулярной хорди делит ее пополам. И если тут поставить точку К, то очевидно, что CK равно КД. Диаметр перпендикулярной хорди делит ее пополам. Продолжим КО до пересечения с хордой АТ в точке Q. Ну, очевидно, что и в этом случае тут будет угол 90 градусов, и тогда вновь диаметр делит, диаметр перпендикулярной хорде уже АТ делит ее пополам. То есть все эти отрезочки равны. Учитывая то, что FNTA прямоугольник, аналогичные отрезки равны КФ равно КН. Тогда, если мы от равных отнимем равные, Останутся равны. И вот такая симпатичная лемма Архимеда, которая так и называется лемма о перпендикулярах из концов диаметра на хор. Вторая лемма, о которой я хотел бы с вами поговорить, звучит так: Лемма о перпендикуляре из точки касания на диаметр. Она также позволяет решать целый ряд задач, включая олимпиадный лемма по перпендикуляре из точки касания на диаметр. <coughs> о чем это лемма? Вот у меня есть окружность. И из точки С я проведу касательную CD, А диаметр пускай у меня будет AB. Так вот, если я из точки касания проведу, да, пускай это будет точка С. Из точки С я провел касательную СД. И из D перпендикуляр на диаметр АВ. Давайте его назовем ДК. Тогда суть лемы в том, что АС делит ДК пополам. То есть наша задача доказать, что Х равно У. Перпендикуляр из точки касания на диаметр делится этим отрезком АС пополам. Доказательство. Ну, это тут уже доказательство, по сути, оно несложное, но оно не столь не столь, ну, очевидное, как может быть в первой лемме. Давайте проведем, соединим точку С и точку В, поскольку касательное перпендикулярно радиусу, а АБ по факту диаметр, то есть тоже содержит радиус, то здесь будет угол 90 градусов. И хотя у нас не совсем похоже, что эти прямые параллельны, на самом деле они параллельны. Два угла по 90 градусов. А дальше вот посмотрите, какой, э, какой нетривиальный ход. Мы проводим АД и продлеваем ВС до пересечения в точке Е. E до пересечения в точке Е. Что это нам дает? Заметим, что если мы соединим Б и Д, то этот угол тоже 90 градусов. Вот тут я уже немножко, вот так. А, поскольку угол БДА вписанный опирается на диаметр, но тогда, заметьте, касательные равны. А если мы из вершины угла 90 градусов провели линию такую, что DC равно CB, то равны все три отрезка. А, ну почему, например, доказательство этого факта достаточно, ребята, для вас легко. Это альфа, это альфа, потому что равнобедренный треугольник. Тогда вот этот 90 минус альфа, ну и этот 90 минус альфа из большого треугольника а, BDE. Ну и тогда. Все три отрезочка равны. А, ну и тогда а, ЕС равно СБ. У линии трапеции АЕБКД у нас трапеция. Раз мы вот эту линию делим ЕБ пополам точкой С, то очевидно, что и ДК, ну, например, точкой Т разделится пополам. Лемма доказана. Это еще одна лемма Архимеда, очень достойная сама по себе задача, которая к тому же еще и помогает решать целый ряд других задач. Лемма о перпендикуляре из точки касания на диаметр. И последняя лемма, о которой мы сегодня поговорим, назовем ее условно третьей леммой, лемма о центре окружности. Лемма о центре окружности. О чем эта лемма? Пускай у нас есть большая окружность омега и маленькая окружность поменьше S, но э, вот в чем дело, что центр окружности S пускай лежит на омега. Центр окружности S, назовем ее точкой Q, лежит на омега, но окружности пускай пересекаются в точках А и В. Что же говорит лемма? Итак, у нас есть две окружности, омега и С, причем центр окружности С лежит на омега. Я через точку Б, через одну из точек пересечения провожу хорду БД большей окружности, которая пересекает меньшую окружность в точке F. Так вот, оказывается, лема состоит в том, что отрезочки АД и ФД равны. Вот эти красные отрезки на доске у нас равны. Давайте подумаем, как доказать эту лему. Ну, пожалуй, наверное, по доказательству она наиболее интересная и, ну, может быть, не всегда приходит решение, и с ней нужно немножко повозиться. Ну, поскольку мы сейчас говорим в режиме, вот, скажем, сообщения, то давайте разберем вместе эту задачу. Ну, соединим точки Q, B, Q и F, Q и A. Все эти отрезки равны, как радиусы окружности S. Пускай угол QBF будет равен альфа, тогда очевидно, что и угол QFB тоже равен альфа, ибо треугольник QFB равнобедренный, так как QB и QF – радиус. Если угол QBF – альфа, то вот, где спрятана наша победа, угол QAD будет 180 градусов минус альфа, ну, потому что четырехугольник BQAD вписан в окружность омега, и сумма его противоположных углов равна 180 градусов. Но поскольку этот угол альфа, то и смежный с ним тоже будет равен 180 минус альфа. Угол QFB альфа, тогда смежный с ним 180 минус альфа. Ну и здесь мы уже совсем близко подошли к победе, и вот почему соединим А и Ф. Понятно, что уголочек 1 равен уголочку 2, потому что треугольник QAF равнобедренный. А большие уголки были равны по 180 минус альфа. Если мы от равных отнимем равные, то останутся равные. А это означает, что угол 3 равен уголку 4. А это значит, что треугольник АДФ равнобедренный. И АД равно ДФ. Лема. Давайте мы не записали, что это лемма 3 в нашем разговоре с вами. Доказано. Называется лемма о центре окружности. По применению она несоизмеримо, ну скажем, выше и чаще встречается ее применение, чем предыдущие две леммы. Ну вот такой у нас разговор о лемах великого Архимеда, который жил 2200 лет назад. Спасибо.